23 ноября в Торонто состоится концерт победителя престижных хоровых конкурсов хора «Аве» под руководством дирижера Данила Биба. «Аве» – молодой коллектив, созданный в начале 2016 года. Несмотря на это, хор уже занял прочные позиции в музыкальном мире Торонто. Он получил широкое признание среди ценителей хоровой музыки благодаря своим выступлениям в многочисленных концертах и фестивалях. Привлекает внимание публики разноплановый репертуар хора, который включает как всеми любимую классику, так и уникальные аранжировки дирижера и художественного руководителя коллектива Данила Биба, выпускника Минской и Дрезденской консерваторий, проявившего свое яркое музыкальное дарование пианиста, композитора, импровизатора и аранжировщика с раннего детства. В программе концерта, которая охватывает 5 веков музыкальной истории, от позднего Ренессанса до современной эстрады, прозвучат произведения Моцарта, Бетховена, Мендельсона, Моренцо, Лассо, Кюи, Рубинштейна, а также произведения Леонарда Коэна и джазовые квартеты в оригинальных обработках Данила Биба. Концерт, который называется «Звуки времени», состоится в знаменитом алтарном зале Лоуренс Парк Комьюнити Чёрч. Начало в 7 часов вечера. Билеты можно приобрести на сайте Ave Choir по ссылке avechoir.com.